Всем привет! Канал Ветер Вольный, канал обо мне, моей жизни, моем устройстве на себе. Я Павел, кто не знает. И сегодня у нас очередной субботник. Нахожусь на берегу Волги. Это наша так называемая пристань. Здесь речной транспорт, речной маршрут. Омик, так называемый, ставлю фотографии обязательно, который возит путников, просто пассажиров. Вы приезжаете в село и движете дальше по Волге. Не конечный пункт. Конечный пункт маршрута, следующее село вниз по Волге. Волга сейчас разлилась, уровень воды поднялся. Немножко нашу пристань. Просто какой-то борт, который все больше и больше тонет. Сейчас все расскажу. Надеюсь, возможно, я пришел немножко пораньше, чтобы посмотреть, потому что в этом году здесь ни разу не был. Смотреть сам, что тут нужно, показать вам. Ну и начать. Вот такой наш тут берег. Весенним половодьем и штормами забитый мусором, камышом. Но камыш меньше из бед, больше из бед — это человеческий мусор. Вот эта кучка мусора наших земляки, семья Шейкиных в начале мая сделали здесь небольшой субботник своими силами. Вместе с детьми прогулялись, собрали весь мусор. Но, к сожалению, не будем называть, кто, обещавший увезти мусор, обещание не сдержал. Мусор не здесь. Здесь уже развалился. Мешки аж разваливаются. Кто-то высыпал даже часть, видимо. Вот, ну что ж, мы сегодня, значит, доделаем начатую работу, чтобы здесь была проделана, как говорится, не зря. Основная задача — собрать мусор, все это вывести сегодня. По максимуму немножко соберем камыш, либо сожгем, либо тоже вывезем. Взяли с собой лопату, грабли, мешки под мусор. Пошел пешком. Посмотрим, если все по плану будет, народ соберется. Попозже схожу на газели, чтобы вывести весь мусор. Вот так вот Волга при разливе подтачивает берега, которые постепенно рушатся, становится все меньше и меньше. Когда-то они были на 1 десяток метров дальше от Волга. Ну да ладно, об этом мы уже говорили. Здесь когда-то внутрь баржи завозили, тоже высыпали здесь песок. Теперь его подмыло, где-то он зарос. Вода поднялась, затопила. Такая баржи обычно над поверхностью воды. Тоже постепенно подмывает, баржа осаживается. Снаряд последний раз давно тут был, копал как раз эту площадку, отсылку здорово. То ее уже сильно тоже подъехал со всех сторон. Раньше приходил сюда, скидывал свой трап, сажал пассажиров, теперь здесь уже мелко. Сейчас подходит вот на тот край, там немножечко поглубже. Сажать туда. Кстати, вот, собственно, идет утренний рейс, плывет наш Омик. Сейчас он поплывет, я на него засниму. Вот следы, начавшиеся несколько лет назад берегоукрепления, привезли несколько бетонных блоков, что-то повозились, для вида поставили, все это, конечно, подмыло, все уже попадало, остальных плит уже утонули в грунте. Лодка а-ля гулянка пластиковая, собака. На рушащемся бугре остатки каких-то строений вылезли. Давайте прогуляемся, посмотрим. Как близко к копателю, очень интересно это глянуть. Краеведу, конечно. Здесь можно всегда припарковать автомобиль. Купаться. Вот, собственно, наш Омик. Давайте снимем Омик, а потом посмотрим скобки. Вот наш Ом плывает. На всех парах летит. Хорошая с ним получается фотография, но вы сами видите на вставочках. Но это на фотоаппарат, телефоном так не снимешь. Там просто на живом видео. Он 164-й старичок. Сколько лет он ходит уже? В сети можно найти про него информацию, сколько ему лет. Сейчас на память боюсь обмануть, но, по-моему, годов 70-х выпуска. Но могу ошибаться, честно, уже не помню. Надо смотреть. Так, либо он заходит на круг, что я не пойму, либо пассажиров на синьке нет, и он идет мимо. Да, Омик пошел дальше. Он зайдет на обратном пути. Не знаю, как он сейчас ходит в этом году расписание, всегда немножко меняется.
Ходит он, по-моему, 3 раза в неделю, не каждый день. Может, просто испугался меня с камерой. Шучу, конечно. Но, скорее всего, да, просто нет пассажиров, и дабы время не терять. Как провожающих, встречающих, так, видимо, на улице никого нет. Следует дальше своим курсом. Ну, вот, поднимаемся по тропинке. Ух. Здесь тоже, ну, тут не сильно разрушается берег, но тоже разрушается. Вот только тропинка, и уже начинается обрыв. Не так давно я здесь еще ездил на машине. Как не так давно? В юности, конечно, в принципе, уже давно. Но для меня это не так давно. Так, вот наши археологические моменты. Остатки какого-то строения, фундамента, там стены обрушившиеся, видимо. Железные гвозди торчат. Куски угля, камни. Это был, видимо, какой-то сарайчик. Остатки бревен. Хотя по этой линии, возможно, мог стоять и дом. По линии домой совпадает. Здесь какая-то железка вылезла. Мы нашли еще металлисты. Какая-то мощная балка идет. Да, судя по линии домов, здесь, возможно, мог стоять даже дом. Но это не точно. Не совсем понятно. Возможно, могло бы даже просто земля над таким мусором завалили. Возможно, следы дома. Как-то не очень четкие границы. Хотя видно, что вот опора кончается, потом идет земля насыпная. Кирпичи, камушки. Печь либо горел, либо с печки. Остатки керамики, ну, это уже поздняя керамика. Все 20 век. Там впереди мы видим как раз те займища, которые видно от моего дома, только немножечко сбоку. Я на канале давно видел все это неоднократно. Там находится дача бывшей деревни Инкарная. После нее, вот еще дальше, у дальней горы, находится село Сосновка, бывшая немецкая колония Шеллинг. Тут как раз есть конечный пункт нашего омика. Тоже старое село, но моложе нашего. Оно основано при Екатерине II, когда активно шло заселение Поволжья немцами. Одно из многочисленных колоний в наших краях немецких. Сложно понять, есть такие задумки, в окрестностях. Материала хватает. Кадров можно съездить, снимать. Как-нибудь все это, возможно, расскажу в будущем. Надеюсь, будет интересно. Наши острова. Такой лес сильно выделяется из всех островов. Тополя в основном. Называется у нас грачевня, потому что там постоянно весной осенью много грачей крутится. Такая привязанная. Такая маячковая, скажем, точка на островах, привязочная. Относительно ее облаки ориентируются в плане рыбных мест. Это идет не одна гряда островов, там несколько, даже не идут потоки. Есть там интересные разные места. Есть тут углубления, где бывшие озерки заливы были. Волга разлилась после постройки плотины в районе Волгограда, город Волжский. Тогда тут образовался бассейн. Раньше Волга была гораздо уже, по ту сторону она была только до вот этих островов. Соответственно, вот эти берега не были так размыты. Тоже она отходила порядок на 200 метров минимум дальше. Здесь раньше была низменность, то есть эти холмы плавно сходили к воде вниз. И внизу по берегу стояла целых 2 улицы еще деревни. Перед тем, когда все это уровень воды поднималось, эти дома разбирали, переносили вглубь села. Волга потом все это затопила. Фундаменты хорошо просматриваются там дальше, где вот все бугры под водой. В глубине около 3 метров. Их хорошо видно зимой через лето, вода чистая, и без лодки, в принципе. Хорошо они бьются и холодно, видно все границы фундаментов бывших. Но уже это, к сожалению, нет. Даже эти вот голые бугры, там тоже когда-то раньше были дома. Сейчас дома все дальше. Здесь их уже нет. Здесь подходит вплотную в этой части села. Село разделено на 2 части, как я рассказал. Вот эта сторона, где я нахожусь, называлась Кутная, а та сторона Барская. Спутник у нас назначен на 10, время уже без 20.
В принципе, я первый раз сюда добрался, пришел пораньше, чтобы смотреться. Не так много работы, как я думал. В первую очередь из-за высокой воды. Поэтому немножко поторопился, рано пришел, но ничего, подожду. Посмотрим, кто у нас подтянется. Где обещали, заранее в соцсетях, в группе своей. Начинается, конечно, целый день был дождь. Боюсь, многих этим могу напугать. Но сегодня хороший солнечный день, тепло, все быстро подсыхает. Надеюсь, нас поддержит. Сегодня воскресенье, 24 мая. Посмотрим. В прошлом году у нас здесь не было глобального субботника. А в прошлом году, 9 мая, проводим большой субботник. Вставлю, возможно, какие-то кадры, фотографии. Здесь мы тогда очень много выгребли. Мы делали пораньше, конечно, такой травы не было. Здесь вот все подграбли, тоже согребали. Здесь было чистое, выгребли с этого бугра весь мусор. Сейчас заметно, хоть трава поднялась, а раньше здесь мусора было навалено много. Выгребли, все подграбли, сейчас просто растет трава. Гасить ее, конечно, вряд ли мы будем. Бессмысленное занятие. Вот, хотя бы нет мусора, уже хорошо. Есть рыба. Что там наловил? О! Что ты с ним потом делаешь-то? Разводишь? Дома? Растут? Понятно. Ну, удачи. Привет. Как улов? Что, чем серьезно попадает сейчас здесь-то? А, Гриш? Бывает? 100 лет не был на рыбалке. Тоже охота. Пока ожидали прибытия наших активистов, все помнят наш призыв. Дабы не терять время, начну собирать какой-то крупный мусор. Время близится к 10. Надеюсь, сегодняшний субботник пройдет не в моем одиночестве. Будем посмотреть. Хоть пока я один, маска с собой. Такие сейчас порядки. Беру готовые мешки под мусор, перчатки, маска, поехали. Здесь у нас два основных источника мусора. Это, конечно же, отдыхающие, оставляющие после себя горы бутылок. Самое обидное — это битые, когда стекло. Второй источник мусора — это наши рыбаки. К сожалению, отсюда много рыбаков стартуют рыбную ловлю, оставляют здесь после себя тоже очень много мусора. Попробуем в этом году нескольких повесить таблички, чтобы свои зимы не мусорить. Честно, как бы никаких особых способов воздействия на всех обстоятельств работать никто, естественно, не будет. Какие-то другие меры даже не приходят в голову. Все положенные по закону меры, естественно, не соблюдаются, никто не придет, просто нереально. Если что, все и штраф, и прочее. Но у нас много законов, которые только законами остаются. Наши ряды растут, это радует. Посмотрим, насколько.
Целый канат. А? Целый канат. А это надо, блядь, тачку, знаешь, мы в прошлый раз вот этот мусор туда подальше, блядь, Бывает и так. отвозили, да? Немножечко поверх просто собираю камыши, чтобы выбрать хоть там мусор крупный, посмотрим. Говоримся, немножко трактом все сравняем, засыпем песочком. Но пока это только туда. Процесс потихонечку идет. К сожалению, народ опять проявляет несознательность. Молодежь отсиживается дома, отдыхать побегут летом первые. Остается только постыдить, надеяться, что все-таки скоро созреют и будут нас поддерживать в таких делах. Иначе никак. Если никто не начнет, то не начнется это никогда. Дмитрий, пару слов не желаешь сказать? Да нет, хотел, чтобы народу побольше приходило. 2 года назад 12 человек собрали хотя бы. Чем больше народу, тем качественнее субботник будет. О чем мы тут? 3 человека, мы тут у нас в порядке, мы наведем. У нас так же, как у всех, свои дела и своя жизнь, но время выделить на благое дело можно. Не так часто собираемся. Да. Собираемся, чтобы было хорошо всем, а все хотят только пользоваться и не прилагать никаких усилий. Не так часто собираемся, всех собираем, призываем на какие-то субботники. Но, к сожалению, даже так редко очень тяжело собраться. Да тяжело все. Ну, у всех куча причин, отмазок, как всегда. Все только хвалят, ставят лайки, да, что там на грудь происходит, вздыхают, но вот мы не там. Но жизнь, как все везде, грязно и плохо. И никто не хочет делать лучше. Не будем много ворчать, скажем только, что убирать не стыдно, стыдно жить говне. Современные наскальные художества встречаются не только в крупных средних городах, но и в небольших поселках, деревушках. Процесс идет, нас уже 4. Немножечко сейчас где-то с краешку скосим траву. Работа кипит, основной мусор собрали. Перейдем еще сейчас. Решаем вопрос с трактором. Посмотрим. Песок, возможно, сейчас будем позднее завозить. Купальный сезон это достаточно далеко. А вот эту кучку от берега я отгреб немножко. Немножечко от берега отгреб камыши, выбрал немного весь мусор. По яме получилось, конечно, действие нереально. Попробуем трактором все это сдвинуть сюда ближе к бугру. Все это подсохнет, потом можно будет просто сжечь и просто все постепенно сгниет. Получится такая ровная площадка, куда я думаю, немного позже мы завезем песок. Будет здесь небольшой пляжик на радость всем отдыхающим. Пусть это немного, но это то, что можно сделать в наших силах. Хоть как-то облагородить место, где большинство односельчан и гостей села проводят свой купально-пляжный сезон опять у нас в селе. Чем помогают власти? Наши власти могут сделать только так. Написать: купание запрещено, выход на лед запрещен. Как говорится, снять с себя ответственность. Ни в одном населенном пункте по Волге, по крайней мере в ближайших, не только в нашем Саратовском районе,
нет ни одного оборудованного полноценного пляжа. Как бы это грустно ни звучало, на берегу реки Волги нет ни одного официального благоустроенного пляжа. Ни в одном селе, даже что самое смешное, в городе Саратове нет своего городского пляжа. Сейчас он, конечно, рекурированный Володина. Строится уже не первый год, что-то должно появиться. Открывают набережную, делают наконец-то пляж, сколько лет ждут его горожане. Вот. Ближайший пляж официально находится посередине реки Волги, где этот дорожный мост между Саратовым и Энгельсом. Правда, добираться большинству, конечно, очень проблематично. На другой стороне расположен город Энгельс, где есть несколько пляжей, и все прекрасно работает. Ну, надеемся, скоро в Саратове появится свой пляж. Есть куча, конечно, неофициальных. Здесь везде также висят таблички, что купаться запрещено, все такое прочее. Но есть то, что есть. К сожалению, в этом плане наши власти ничего не делают. Не люблю говорить за политику, не хочу разводить ее на канале также. Поэтому прошу сильно в комментариях не углубляться в эту сторону. Поддерживать это не буду. Канал у меня политичный, но тут высказаться просто не могу. Я понимаю, что, конечно, в регионе много и других проблем, но все-таки законы принимают у нас бойко, а работать они у нас, к сожалению, не хотят, эти законы. Именно хорошие законы, полезные. Потому что я согласен, должна быть какая-то и охрана, безопасность на пляжах. Но, приняв закон, проблема этим не решается. Накладываются только какие-то ограничения, а путей решения проблемы, к сожалению, не предлагается и не воплощается. Поэтому все вот так вот происходит. Все своими силами, все официально. Все неофициально. Спасибо, хотя бы нас за это не наказывают. Два года назад вот эти склоны были все завалены мусором. Мы собрали на этих буграх кучу мусора, и радует то, что через 2 года эти бугры остаются чистыми. Все-таки, когда место чистое, как бы есть, конечно, свои свиньи, все, которые мусорят, но все-таки на чистом месте люди мусорят меньше. Это еще один аргумент, что периодически хотя бы все-таки нужно хоть какой-то порядок наводить. Потому что если не делать ничего, чище точно не станет. Вот так потихонечку, понемножечку, своими силами, что можно, в принципе, сделать. Ближе к пляжному сезону решим обязательно вопрос с песком. Гребем. Как говорят, все это у нас гребем. Все в кучу, потому что граблями выбрать это просто нереально. Все вот это согребем. Разровняется немножко площадка здесь. Вода, в принципе, летом она всегда уже отходит. Так поднимается редко. Смывать не должна. Тем более получится котлованчик, конечно, немножко будет держать, если сюда завести пару хотя бы КАМАЗов песка. Больше, конечно, лучше, но вряд ли много получится. Но хотя бы пару КАМАЗов песка, если сюда завести, то получится вполне такой себе неплохой пляжик. Спасибо, нас поддержал Александр. Косил немножко травку. Аккуратней станет подъезд под ход. Естественно, конечно, втроем привести в порядок бугор мы не потянем, четвером. Это тоже что-то. Да, конечно, вода высоко хорошо. Второй субботник придется потом по мусору проводить, когда вода отойдет. Все-таки, наверное, еще всплывают. Тихо, домой! Дмитрий тоже рыбачит. Лов у меня, конечно, покрупнее, чем у пацанов. Но, я думаю, его он радует меньше, чем ребят. Да, Диман? С удовольствием ловил бы здесь что-нибудь другое, а не бутылки. Еще немножко Волги.
Здесь такой у нас небольшой овражечек, кусочек, разрастает нашими кленами. Здесь, конечно, тоже еще мусор есть. Несколько лет назад копали здесь вот яму, чтобы хотя бы туда сбрасывали весь мусор, там, по возможности его хотя бы выжигали. Но все, к сожалению, быстро заросло этими кленами. Вот эта ямка хотя бы была чуть почище. Конечно, это не лучшее решение, но хоть какой-то, опять же, это лучше, чем мусор по всему берегу. Радует, что за последние 2 года здесь стало гораздо чище. Мусор гораздо меньше. То, что здесь было до этого, было гораздо хуже. Призываю всех жителей села, кто посмотрит ролики, не мусорить, убирать мусор за собой. Несложно все это унести. Все-таки ни баул, ни сюда приносят с собой еду, напитки. Лишних пару бутылочек пустых, тем более пакетиков, принести очень сложно домой и утилизировать с обычным мусором. Давайте поддерживать чистоту, порядок. Так что сами видите, как убираться, так днем с огнем никого не найдешь. А отдыхать, я уверен, что будет приходить не 3 человека, не 4. Поэтому, если не можете поспособствовать при уборке, хорошая помощь будет, если вы не будете мусорить, не будете давать мусорить другим. Если видите, кто-то прям уж хулиганит, скажем так, да, по мере возможности сделайте хотя бы замечание. Ну, или если пришли, увидели мусор, просто заберите его вместе со своим мусором. Это тоже будет очень хороший, посильный вклад. Да, это, конечно, не курорты, не знаю, Майами там или еще чего-то, но какое-никакое наше место отдыха, которое без мусора все равно выглядит гораздо лучше. Сколько у нас получилось мусора? 3 мешка. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 мешков мусора. 2 года назад мы здесь выгребли больше 30 мешков. Еще остаточки, ну, будем считать, 15 мешков мусора набрали. 2 года назад было больше 30 мешков мусора, это с учетом того, сколько мы сожгли, считал, что можно было сжечь. То есть там мешки были в основном со стеклом, таким всякой фигней. Потому что пластик, бутылки почти все пожгли, что вместе с травой совсем. Если, кажется, все собирали в мешки, там было бы раза в 3 больше. Тяжелая артиллерия прибывает в поддержку. Лихо взял много. Отчаянный. Зря он уж прям здесь бы вываливался, там камыши уплывут, а ко мне не разводится так все. Прямо сетку забьет. Увлекся он прям совсем. Ну ладно. Так вот, камешки все равно угонится вдвоем.
немножечко сдвинули намытые камни, землю для волнами у нас штормами камыши. Сейчас немножечко еще поравняем и в дальнейшем отсыпем песочком. Мусор, конечно, здесь попадается на всех слоях, но гораздо меньше. Все завязали. Супер бонус остался. Ну сейчас еще можно собирать. Ну сейчас еще, да. Да. Хорош, уплывемся. Такая планировка. Дальше Волга поможет нам. Мыши уплывут, что не уплывет, потом погребем. Берег все, волна оближет, изровняет, будет ровненько. Спасибо Владимиру на тракторе. Да, откликнется, поддержит. Александру с косилки спасибо. Ну и Дмитрию с женой. Владимир разошелся, решил немножечко поддержать, планирует тут дорогу сравнять. Ты мусор хотел, он как раз вылез, хоть мешок целлофановый. Сколько у нас? 19 мешков, да, получилось по итогу все-таки мусора. 15,5 сейчас. Ну, тут еще доберем мешков 19. 5 легко, можно в мусорку залезть, можно тут собирать и собирать можно. Ну, все самое. Что-нибудь для ролика скажете? Еще. Друзья, Папа. давайте жить в чистоте и делать ее сами. Дмитрий, все уже сказал. Ну ладно. Итак, такой у нас итог работ получился. Убрали мусор, немножечко разровняли наш мини-пляжик. Немножко все страшно выглядит, но это временно. Часть камышей уплывет, другую часть камышей потом еще подсогребем, когда назад на берег накидает. А будем немножечко позже, возможно, на этой неделе постараемся организовать, завезем здесь песка. Предварительно несколько человек согласились нам помочь с техникой. Со всеми еще переговорим, кто у нас есть. Выберем денек и завезем сюда песочек наш. Отсыпемся. И уже ближе к пляжному сезону, к открытию, еще разочек пройдем, соберем мусор, откусим, может, траву. И то, что здесь набьет, камыши, все поубираем. Так все это теперь выглядит. Набрали 19 мешков мусора, если кому интересно. Прошлись, все собрали везде. То, что в зоне досягаемости немножечко дальше. Конечно, если углубляться, можно набрать еще очень много мусора. Владимир заканчивает равнять спуск к пристани. Ну, а я на этом моменте с вами прощаюсь. Спасибо еще раз всем нам, кто пришел и сделал это небольшое, полезное дело. Еще раз призываю всех насыпчан, гостей, сыпайтесь, отдыхай, рыбаков, не мусорить, играть за собой. Видите, на мусоре другие, сделайте замечания. Если пришли, увидели, что
По возможности, конечно, оставить никому не может, просто соберите с собой, несите там лишнюю бутылку с собой для мусора. Пусть не все могут собраться по разным причинам, поддержать работой, поделиться хотя бы тем, что будут мусорить вместе. Место это общее, вместе за ним отправиться. Для нас это не болит. Вот на этом моменте прощаюсь с вами. Увидимся в дальнейших роликах. Всего вам хорошего. Несите жизнь больше позитива. Даже не знаю, что добавить. Я в каждом ролике говорю каких-то слов. Давайте поступайте аккуратнее, добрее, терпимее друг к другу. Как-то громко следите за нашей планетой, мусорить, не границы нашего общества. Все, на этом субботник является закрытым. Еще раз всем спасибо за труд, всех, кто будет поддерживать чистоту, за поддержание чистоты, зрителям за просмотр. Что от вас комментарий, советов, замечаний, лайков, дизлайков, вот богатый выбор, как можно проявить свою поддержку на моем канале. Все ваши рука.